Всем привет! У нас по вторникам уже стала традицией делать рубрику «Волшебный горшочек». Достаем из голтовки изделия, которые проходят финишную обработку, полировку и скоро появятся в продаже. Смотрим. Серьги-гранаты с топазами, с гранатами и турмалинами. Серьги-птички с друзой агата. Хорошенькие. Гранатики. Там что-то ждет. Кто-то ждет, да, вот такое колечко просили сделать, не знаю кто. Вот оно готово. Здесь такой яркий турмалин, гранатики, интересная шинка. Они вместе прямо очень хорошо будут сочетаться. Так, здесь уже выловились серьги-сливы с очень красивым, ярким, перетизированным лазуритом. Вторая часть птички. Еще одни серьги-гранаты. То есть две пары, да? Гранаты 3 пары. Уже гранатов 3 пары. Одни большой гранат. Да, Одни две с большим и один с маленьким гранатиком. Ну вот, с турмалинчиком. По размеру отличаются. Сливка. Правильно же я говорю? Да, Сливка. да. Комплект с таким же сережкам. Вот вторая слива выловилась. 2 пары серег будет, один большой. Мы сейчас их вместе положим. Вот так. Это вот эти серьги, я так понимаю. Да. Но они легкие, камушки не толстые, тоненькие. Поэтому вес будет нормальный. Нормально. Да. Вес будет. Яркий, эффектный. Давай я сразу уберу. Ой, а вот там Ну, да. прелесть одна ловится. Ну, сейчас сначала посмотрим. Подожди. Еще одни гранаты. Серьги. Олени. Ой, олени выловились. С убойным лабрадором и жемчужинками. Такая будет конфетка. Еще на олене зависла. Ой, вот еще конфетка. Это гранат. Гранат. Это кольцо гранат, а это кольцо Конфетка. конфетка. А у нас она называется росинка. Ну, росинка. Росинка, конфетка. Да. Я его вообще называю летающей тарелкой. Не знаю почему. Вообще вот мне очень нравится. Мне тоже они очень Сочетание нравятся. камней вот здесь очень. Органит и турмалин. Да, по цвету очень подходит. Да. Ой, вот она моя прелесть Подожди, выловилась. подожди. Давай, хорошо, давай сначала еще посмотрим на одно кольцо сливку, а потом на сладкое оставим сумасшедшую, на мой Сладкого взгляд, 2. новинку. Да, Сладкого 2. черное и белое. 3 даже можно. Даже 3. 3, да. Смотрите, новое кольцо, как мы его назвали, талисман любви. Есть такой амурчик на черном перламутре. Сейчас есть черный и белый. Надпись амур с сердечком. Ну, амур по-французски. Любовь. Да, по-французски любовь, кто не знает. Смотрите, какая прелесть. Для привлечения в свою жизнь любви. Такой амурчик будет на руке. Животик надо потереть, и любовь придет. Да, животик У кого надо нет. потереть. У кого нет, а у кого есть, держание чувств. Какой милый ангелочек. Черный и белый. Очень классно. Очень мне нравится эта колечко. Очень. Сейчас еще черное покажу. А потом там вообще какая-то бомба у Наташи в руке. Вот это вообще класс. Что там еще? Это черное и белое. Кольцо, Да. название Для смелых черное и женщин. белое. Оно, ну, как безразмерно, потому что оно здесь разъединяется. Ну, при помощи ювелира шинка очень толстая. Так что можно его чуть растянуть или чуть сжать. Ну, камни, соответственно, чуть-чуть сойдутся, даже зайдутся.
можно. Он очень, жесткое кольцо. Ювелир может чуть растянуть. Здесь черный камень друзы. Граната, да? Здесь идет, как начинается с черного, переходит в белое, становится серым и переходит в черная полоса на белом фоне. Вот это что-то прям концептуальное. Неудобно Внутри шинка держать. такая же. Тоже с белого Тоже на с черный. переходом, Да, с с белого на переходом, да, с черный. плавным. Такое кольцо. Резкость что-то вот. С кристаллами. Красивое. Ну, это пробный вариант. Плотный выпуск. Ну, вообще, конечно, лучше его не раздвигать, не сжимать, но чуть-чуть можно. Потому что камни здесь можно, конечно, подвинуть. Ну, это, естественно, мастер должен делать, потому что шинка очень твердая. Твердое. Да, чтобы не было, не разъезжалось кольцо на камне. Камни в разные стороны. Красиво блестит. Ну, все блестит, да. Все, горшочек пуст. Горшочек пока пусто. Проверим, сейчас еще нет, подождите. Вдруг что-то. Ой, что-то Потеряли. забыли. Большой гранат потеряли. Большой гранат потеряли. Красота. Но это еще не все. Все остальное будет позже.